Это Куба. Замечательный остров в Карибском море. На Кубе живут кубинцы, но говорят они не на кубинском, а на испанском. По-испански Куба будет... Куба! Так что испанский и русский – это почти одно и то же. Но о Кубе лучше всего расскажут сами кубинцы. Это кубинец. Ола! Ола по-испански значит «привет». А как дела будет? Como estás? Но на этот вопрос никто не отвечает, так как у кубинцев всегда все хорошо. А знаете почему? Потому что у них есть море и пляжи под жарким солнцем. Хотя этого недостаточно для счастья. Для полного счастья кубинцу непременно надо делать что-то интересное. Me gusta hacer pinturas surrealismas. Делать сюрреализмные картины? Неправда. Verdad. Но verdad. Verdad, verdad. На самом деле, все, что нравится делать кубинцам, происходит в большой компании. Кубинцы всегда открыты для других людей. Этому стоит поучиться. В кубинских клубах дружелюбно общаются самые разные люди. Что бы ни делали кубинцы, будь то любовь или революция, все заканчивается песнями и танцами. Donde está mi corazón, mi madre es revolución, sonrisa, patria unida, soy boliviana parecida. А потом приходит кубинский Дед Мороз и дарит всем бороды. Каждый кубинец умеет так веселиться. Что даже Че Гевара слышит на небесах и улыбается. Сейчас Россия перестала быть красной на глобусе. Но разве это повод забывать о нашей дружбе? Ведь любая страна – это люди. Мы все похожи, поэтому Куба рядом.